Может быть, все сложилось бы иначе, если бы той ночью муж не свалился в пьяное забытье. Может быть, если бы он проявил хоть каплю мужского внимания, увел ее домой прямо с соседской вечеринки, не оставил одну в шуме и веселья, если бы его взгляделькнуло желание или хотя бы забота. Но Сергей, как всегда, выбрал вино и сон. Теперь он лежал рядом, раскинувшись на постели, и храпел так мерзко, так громко, что каждый перелив этого звука будто издевался над ее усталостью и мыслями. Спал безмятежно, без раздумий, без тревог, будто и правда ему было все равно. И именно это все равно разведало Юлю сильнее всего. Вечером они ходили к соседке, посидели шумно, весело, с угощением, нескончаемыми бокалами вина, смехом и разговорами. Но главное, там был ее сын Глеб, молодой, высокий, 20-летний парень с чуть насмешливой, чуть смущенной улыбкой. Юля давно замечала за собой странное волнение рядом с ним. Казалось, что и он улавливал ту же искру, хотя всегда оставался вежливо отстраненным. Для него она была тетя Юля, шутливое прозвище, но в нем таилась теплая близость, намек на особое место, которое она занимала в его жизни. Ей было 37 за плечами, годы брака, усталость, привычки. И потому она сама себя казалась старой, слишком серьезной, слишком далекой от его мира. Но сердце каждый раз предательски ускоряло ритм, когда их взгляды пересекались. Вечер развивался по-своему. Сергей быстро напился, что-то пробормотал и ушел спать. Оставив ее одну среди смеха музыки, свободной пенящей атмосферы, Юля позволяла себе чуть больше, чем обычно. Смеялась громче, кружилась в танце, ощущая легкость, которую так давно не чувствовала. И каждый раз рядом оказывался Глеб. Сначала случайно, потом все ближе. Их движения в танце начинали совпадать. Их взгляды задерживались дольше, чем позволено. Музыка заглушала все лишнее. В какой-то момент сердце будто пропустило удар. И прежде, чем разум успел вмешаться, их губы встретились. Поцелуй был коротким, но оглушительным, как удар молнии в самую середину ее жизни. Она вовремя остановилась и вернулась домой пьяному мужу. Вернулась ли затем, чтобы убедиться, Сергей действительно спит. И, конечно, он спал, храпел так, что дрожали стекла. Юля смотрела на него с противоречивым чувством. Жалость переплеталась с раздражением. Он был рядом, но словно растворился, перестал существовать в ее мире. Она пришла домой не до того, чтобы лечь рядом и играть роль верной жены. Ей нужно было только убедиться. Дверь закрыта, муж мертвым сном отключился. Значит, можно дышать свободно и снова уйти. Глебу. Юля чувствовала это неизбежно. Внутри давно зрело напряжение, и теперь оно требовало выхода. Да, раньше ее останавливали страх. Правила привычные нельзя. Страх особенно, ведь Сергей узнает, а узнав, не простит. Скандал, развод, одиночество. Все это она ясно представляла. Не раз прокручивала картину последствий и каждый раз отступала. Но сегодня что-то изменилось. Что-то сломалось внутри. Теперь она не могла сопротивляться. Ее тянуло вниз, туда, этажом ниже, где она знала, Глеб непременно ждет. Даже если гости разошлись, даже если родители давно спят, он наверняка сидит на кухне, уткнувшись в телефон, пишет ей, стирая написанное, смотрит на экран, ждет ответа. Она чувствовала это так же отчетливо, как биение собственного сердца. Полчаса назад они целовались, и теперь, когда она уже почти смирилась, что на этом все закончится, экран ее телефона вдруг вспыхнул. Бесчинное сообщение. Юля предусмотрительно отключила звук, хотя и понимала, что Сергея все равно не разбудил бы ни один звонок. Он спал так, словно его не было. Она метнула раздраженный взгляд на своего храпящего мужа, и в груди вспыхнул жар. С той самой минуты, как они с Глебом расстались, Юля не находила себе места. Ее мысли возвращались к его рукам, его взгляду, тому поцелую, который открыл дверь в иной мир. Взяв телефон, она набрала короткий ответ. Пальцы дрожали. «Я жду тебя. Приходи. Мой крепко спит». Прошло всего пару минут. Глеб уже стоял у ее двери. Она открыла и на миг замерла, не в силах скрыть волнение. Он смотрел на нее так же пристально, будто и не дышал. Между ними не прозвучало ни слова. Глеб шагнул ближе, обнял и коснулся ее губ.
Темнота квартиры поглотила их обоев. Из соседней комнаты раздавался тяжелый храп, как одновременно предупреждение и странное утешение. Пока он спит, их тайна остается в безопасности. Но каждый новый звук напоминал. Граница между безопасностью и разоблачением слишком тонка, и потерять осторожность нельзя ни на секунду. Может быть, если бы муж ту самую ночь не свалился пьяный за бычье. Может быть, если бы он увел ее домой прямо с соседской вечеринки. Если бы проявил хоть какой-то мужской интерес. Хоть тень внимания. Если бы, черт возьми, не храпел сейчас так мерзко и громко, с переливами, будто нарочно издеваясь над ее усталостью и мыслями. Сергей спал безмятежно. Ему было все равно. И именно это все равно. Без сегодня они ходили в гости к соседке, посидели шумно, весело, с обильным угощением и нескончаемыми бокалами вина. Но главное, там был и сын хозяйки Глеб. Его появление все перевернуло. Молодой, высокий, 20-летний парень с легкой улыбкой давно вызывал у нее странные волнения. Казалось, что и он чувствовал то же самое, но отношения никак не складывались. Юле было 37. Старше, взрослее, замужняя женщина с привычной усталостью в глазах. Для него она была тетя Юля, будто бы шутка, а на самом деле ласковый намек на ее особое место его жизни. Но сердце каждый раз начинало биться быстрее, когда их вечер развивался по-своему. Сергей быстро напился, пробормотал что-то и ушел спать. А старый вырос наедине с музыкой, смехом и вспыхивающими разговорами. Вечеринка набирала обороты. Кто-то уже пускался в пляс, кто-то затевал шуточные игры. Атмосфера становилась все более свободной и легкой. Юля позволяла себе больше, чем обычно, больше, чем положено замужней женщине. Она смеялась, танцевала, кружилась под музыку, и рядом все время оказывался Глеб. Их движения становились все ближе, и взгляды до музыка заглушила все лишнее. Взгляд задержался. Сердце пропустило удар. И прежде чем она успела что-то обдумать, они поцеловались, но вовремя остановилась и пошла домой пьяному мужу. Пришла анализ для того, чтобы убедиться, Сергей действительно спит. И, конечно, он спал. Храпел так же громко с теми самыми отвратительными переливами. Юля посмотрела на него с каким-то смешанным чувством жалости и раздражения. Он был рядом, но в то же время его не существовало. Она пришла домой не для того, чтобы лечь рядом, не для того, чтобы сыграть роль верной жены. Она вернулась только за тем, чтобы убедиться. Дверь закрыта, муж без сознания. Можно дышать свободно и снова уйти к Глебу. Женская интуиция подсказывала ей, что это неизбежно. Она знала, между ними рано или поздно что-то случится. Возможно, это произошло бы и раньше, если бы не вечные поводы отказаться. То муж рядом, то правила, вбитые в голову с детства, то страх. Самый страшный страх — попасться. Что будет, если Сергей узнает? А он ведь обязательно узнает. Он не простит никогда. В этом Юля была уверена. А значит, потом скандал, развод, жуз в одиночестве. Она знала все это. Она 100 раз прокручивала возможные последствия и каждый раз отступала. Но теперь все изменилось. Теперь что-то сломалось внутри. Она словно больше не могла бороться с тем, что тянуло ее вниз. Туда, этажом ниже, туда, где ждал Глеб. Он непременно ждал. Даже если гости давно разошлись, даже если его родители спали, он все равно сидел на кухне, уткнувшись в экран телефона. Юля почему-то была уверена, он пишет ей именно сейчас. Смотрит на экран, ждет ответа, строчит слова, которые все равно сотрет, так и не отправив. Она чувствовала, он не может не ждать, не может не думать о ней, и эта уверенность тянула ее сильнее любых страхов. Полчаса назад они целовались. И вот теперь, когда Юля уже почти смирилась с мыслью, что все закончилось на этом, вдруг ярко мигнул экран телефона, лежащего на полке. Пришла бесшумная смс-ка. Звук она предусмотрительно отключила заранее, хотя и сама понимала, в таком состоянии Сергея не разбудил бы даже гром. Она знала это точно, не раз убеждалась. Муж храпел так, что стены дрожали, и все равно спал мертвым сном. Юля бросила недобрый взгляд на своего храпящего супруга, и в ту же секунду ее обдала жаром. С той самой минуты, как они расстались с Глебом, она не находила себе места. Мысли возвращались к его рукам, к его взгляду,
тому запретному поцелую, который будто открыл дверь в иную реальность. Еще раз взглянув на жалкое подобие мужа, она взяла телефон и быстро набрала ответ. Всего несколько слов. «Я жду тебя. Приходи, мой крепко спит». Пальцы дрожали, когда она нажимала кнопку отправки. Прошло всего пару минут, и Глеб уже был возле ее двери. Тетя Юля смотрела на него, не в силах скрыть волнение. Он тоже не сводил с нее глаз. Между ними не было ни слова. Глеб не стал ждать дольше, шагнул ближе, обнял ее и тихо поцеловал. Темнота квартиры поглотила их обоев, а тяжелый храп мужа из соседней комнаты звучал словно предупреждение и одновременно как странное успокоение. Пока он спит, их тайна безопасности. Но каждый новый звук напоминал. Нельзя терять осторожности, нельзя быть застуканными врасплох.